Печь достаточно компактная. Ее ширина составляет 58 сантиметров, глубина 40 сантиметров, а высота от пола до верхней части 71 сантиметр. Стоит на высоких, но достаточно устойчивых ножках, за счет чего под печью не будет большой температуры. Но мы все равно рекомендуем делать специально негорючее основание. Все металлические поверхности печи покрыты черной термостойкой эмалью от немецкого производителя Senoterm. Примечательно, что бренд Fireway делает предварительное запекание эмали у себя на производстве. Это благоприятно сказывается при транспортировке до конечного покупателя. Но мы все равно рекомендуем перед вводом в эксплуатацию сделать финальное запекание эмали.